В Ефірі третій тайм починаю випуск із крутячого власне знятого відео. То таке аматорське відео, чимало емоцій, голо не видно, але ми всі знаємо результат. Тож, як ви вже зрозуміли, півгодини тому рідненький Дніпропетровський клуб Дніпро вийшов у фінал Ліги Європи вперше у історії українського футболу головний тренер Дніпропетровського Дніпра Мирон Маркевич вражений від перемоги команди над Наполі, яка вивела синьо біло блакитних у фінал Ліги Європи. Перемогу присвятили хлопцям, які зараз беруть участь в АТО. Надалі НСК «Олимпийский» можуть оштрафувати за витівки уболівальників. Висновок дізнаємося лише у четвер. А поки ж просто радіємо. На відміну від синьо біло-блакитної команди, що вже от-от тримає трофей Ліги Європи, рідненькі біло-зелені до цього йдуть упевненими кроками і переможними голами. Тож наступний не менше скравий виїзд у нас був із ультрасворсклян до Дніпропетровська. Команда на серці В, Швидкість руху духу наполегливість живе стосується й тебе. Якщо ми на одній хвилі на цілі і на прапорах віддані одні силі. Саме там, на стадіоні Метеор, останній сезон домашні ігри приймає Маріупольський Ілічівець. Про перемоги молодіжки і основи полтавських футболістів у короткому огляді. Молодь Ворскла у п'ятницю нанесла розгромну поразку елічівцю. 3-0. Основна команда теж була налаштована на перемогу. Вже після матчу коментував Василь Сачко. На 33-й хвилині нападник команди Павлова Чурко відкрив рахунок у матчі 1-0. Проте ворскла відігралися моментально. Під кінець матчу на заміну вийшов Олег Міщенко і забив гол одразу ж першим ударом. У результаті 2-1 на нашу користь. Саме після матчу і лічивець Ворскла, екс-наставник білозелених і останні кілька років маріупольців Микола Павлов повідомив про те, що за два тижні залишить позаду головного наставника азовців у свою чергу. Головний тренер Ворсклян Василь Сачко. Оновив власний рекорд: п'ять переможних матчів. Поспіль успіх віримо не випадковий. УЄФА встановив крайній термін для подачі інформації про потенційних учасників Єврокубків. Тож точно знатимемо, чи грає ФКВП у Європі 29 травня. Ворскла нині на п'ятій позиції турнірної таблиці в чемпіонаті України і має непогані шанси стартувати втретє в лізі Європи. Нагадаємо, останній матч у Єврокубку білозелені провели 15 грудня 2011 року в Гановері проти місцевої одноіменної команди. Тоді Ворскляни програли 1-3 і завершили груповий турнір на останньому місці. grupo B За хвилинку у студії поспілкуюся з неабияким чемпіоном, цікавим та просто професором бою Алімом Набієвим. А поки ж афішую останні домашні матчі у сезоні 2014-2015 Полтавський футбольний клуб Ворскла зіграє у суботу, 23 травня, молодіжка на стадіоні Лтава, початок о й Та у неділю, 24 травня, основа о 19.30 на стадіоні імені Бутовського. Давайте підтримаємо улюблену команду. Студія продовжую з яскравим таким спортсменом, одним із найлегендарніших, можна так сказати, наших полтавських бійців, чотирикратним чемпіоном світу, просто чемпіоном світу з кікбоксингу та тайбоксу, боксу, так? Mm -hmm. Багато в тебе титулів різних. Давай якраз з цього і почнемо. Почекай, звати тебе, Лівна Бієв, що дуже важливо. Ну я думаю, просто що тебе всі знають. Ти от. Саме марка бійців наших полтавських да, в Україні багато хто знає, особливо в своєму місті в Полтаві, Дуже багато всі... знайомих, багато друзів, і ну, всі знають. мене. І все таки продовжуємо про твої найбільші досягнення. Чим найбільше пишаєшся, і чи думав раніше там не знаю, коли в 10 років почав займатися саме кікбоксингом там тайським боксом, що станеш чемпіоном світу? З самого початку я не думав, що я стану яким-то чемпіоном. Я начал заниматься для себя, сам пошел на этот вид спорта, начал тренироваться, тренироваться. И тренер меня заметил, и у меня начал получаться. Ну круто. И через неделю-две я поехал на чемпионат Украины среди юношей. Помню этот день, как сегодня. Я выиграл первый бой свой. Соперник уже год занимался, а я две недели. Выиграл его по очкам. И во втором бою в финал попал. И в финале я проиграл. Жаль но все равно это был опыт. После этого боя, после проигрыша я начал выигрывать. Года два-три я не проигрывал. Поставил себе такую цель, так? Да. Ты начал серьезно тренироваться, начал выигрывать, стал чемпионом Украины среди юношей и начал выигрывать. Много боев выиграл, боев 30-40 подряд. Потом снова проигрывал, выигрывал. Но ну, после пяти проиграл подряд, я собрался и снова начал выигрывать. ли у тебя статистика? Протягом того часа, сколько десять роки в да, ты занимаешься этим видом спорта? Сколько у тебя было проигрышей в процентковом, возможный каком-нибудь Среди любителей, я думаю, до 200 боев у меня было, из них может 20 проиграл. Все вот это. Да. Ну, ну это и то там, может судьи там в некоторых боях неправильно правильно сидели, может в некоторых боях и Соперник был сильнее, я специально с ним дрался, чтобы набраться опыта. Неважно важно было проиграть, выиграть. Угу. Это среди любителей. А среди профессионалов у меня 37 боев, и из них где-то 33 победы. Так-то и... в же все перемоги, да, можно так говорить. и 13 боев победа нокаута. Поговорим про твое детенство. Поза камерою ты мне сказал, что занимался долгий такой час футболом. ти это з с большинством наших ворсклян. Чи не шкодуєш про те, что не стал сам футболистом? И, может вначале и жалел, что не стал футболистом, потому что мечта была стать футболистом, и у меня все-таки, так? Ну может там даже и до 12, до 13. Там, я практически Одновременно занимался и футболом, и тайским боксом. Mm -hmm. До 12-13 mm -hmm. лет и я и туда, и туда ходил. И с самого начала я хотел стать футболистом, тренировался, хорошо получалось. Но у меня не было в тот момент гражданства Украины. Моя команда ездила, а меня не брали из-за того, что не было гражданства. Я как бы забросил этот вид спорта и пошел на тайский бокс. И начал серьезно тайским боксом заниматься. Ну, сейчас, конечно, не жалею, потому что очень много достиг. И как бы многие тоже меня знают и, и очень пригодится тайский бокс. На улице очень много помогало. Правда? Даже Богато? На, Выкористовавшие ну, навычки? Даже если <свят> так взять, то не то не дрался, а вот именно знают, что я боец. Там мало людей подходит, провоцирует угу, угу. и обходят, А так бы, если бы они не знали, что я боец, может и подходили бы, пришлось бы с ними драться. В этом и вот тайский бокс мне помогает. Мне завжди цікаво то интересно было бить, в заботу, вот, и про их, их батьки. Як твои батьки ставляться до того, что ты ведомый такий боец yeah. на якого то в принципе, тоже пораживают за тебя? С самого начала, может даже до 16 лет, они были всегда против. Я приходил с няками, с поломенным носом, сечками, они сразу все выписываем тебя с тренировок». там. Каждый день там, подходили тренеры, там, жаловались, что почему синяк, почему то как я не обращал... ребенка обидеть. Да, я не обращал на это внимания. Вот уже в лет 17, там, 18, когда я уже, они увидели, что я уже самостоятельно, мне это нравится, что я не заброшу этот из спорта, они просто смирились с этим и начали просто поддерживать и болеть за меня. Послание твоей пост в социальной мере, присвященное твоему батьку, ибо на недавнее у него был как раз день рождения. Там ты хочешь протянуть, что он тебя очень сильно во всем и поддерживает, в спорте так я понимаю? Да, да, да. Без него бы у меня тоже ничего не было. Он всегда меня поддерживает. Где бы я не был, он всегда звонит. Там финансовая поддержка, там что, ну все что угодно, он всегда будет рядом. Ти вже говорив про те, що на початку своєї кар'єри ти вийшов на ринг із бійцем, який був сильнішим за тебе. Тоді ти провів цей бій для того, щоб стати більш досвідченим. О, такі, такі. Зараз виходить таке, що є бійці ну, у світі, я так розумію, ти багато подорожуєш, які сильніші за тебе. Що ти робиш в такому випадку? Ти продовжиш бій для того, щоб, можливо, ти переможеш, так? По, всьому, ну, по техніці, по всьому, чи а, зберігаєш себе для наступних. Боев. Сейчас э, я выступаю уже по профессионалам, уже давно. Угу. И в моем категории нет такого бойца, который мог бы очень ну, намного сильнее, чем я. Тут уже ты не будешь с ним драться из-за того, что набраться опыта. Угу. Я уже тут выхожу на ринг, чтобы победить. Угу. Чтобы он у меня брал опыт, а не вот я. Так это я все да. Сейчас такие моменты, что ты выходишь на ринг там не то, что там опыта набраться с кем-то. Но ну, это тоже полезно очень, с каким-то сильным соперником подраться. Но в этом надо выходить только с одними намерениями, побеждать. Без этого никак. Это уже профессионалы, там, ты не выходишь на ринг, чтобы просто побоксировать, там, чтобы какие-то количество боев набрать. Тебе надо выходить и просто побеждать. Кто ты тебя был наискравейшим все-таки супротивником? И где, возможно, было наискравейшее тренирование у тебя? самый именитый соперник это был мой Армен Петро Армен Петре Сан, это с Италии угу. армянин в Милане не да это убить. была в Милане на турнире легенда это самый крутой турнир считался раньше сейчас что-то они прекратили угу. из-за того что э, считается именитый его брат в, э, номер один в мире в 70 килограмм якого ка его категория в 70. А, 70. Да. А, чекай, в тб 75. И, да, сейчас я уже перешел на весовой выше, 75-77. Раньше я боксировал 70 килограмм. Угу. Как бы растем, мне только 20 лет, и я еще э, стараюсь все ага, больше форму. набрать веса, да, может, в будущем и в тяжеловесы попаду. 90-е. Ну, примычок. Да. да, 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 да. И Этот рост позволяет, может, еще вырасту. Угу. Вот, э, тренировались мы, мне понравилось, вот, тренировались в горах на Эльбрусе. Там ну да, да, на, свой... высоте, на высоте где-то мы жили 2-2,5 тысячи и еще и поднимались на 3 тысячи метров на высоту в гору. Подавиться просто, что тренировались там? Тренировались. тренировались. А вот для чего? Там же Там, во-первых, воздух вообще очень выздоравливает, очень после этого воздуха хорошо боксируется. Uh -huh. Дышать в ринге это ну, без, <laughs> без выносливости, ты в ринге никто. И надо всегда проводить сборы там, где воздух хороший, в горах особенно. И вот в горах мы потренировались недели две-три. Первой неделю у нас адаптировались. Там надо было просто походить, погулять, подышать. Погуляли, потом вторая неделя уже начинаем серьезно тренироваться. В горы забегали, там по экскурсии, там прогулки, там все время надо было ходить, поверх, вверх, вниз, вверх, вниз. Это очень сильная нагрузка ты чувствуешь, что тебе набридло, возможно, о чем ты занимаешься? Постоянные навантажения, постоянные тренирование. У тебя есть час на собственное в жизни вообще? Да, иногда говоришь себе, зачем это надо? <laughs> Целыми днями тренируешься, утром встаешь, в 6 утра подъем, пробежка 10 километров, там, вечером так же самое. И все время ты тренируешься, кушаешь и спишь. И каждый день одно и то же. И думаешь, зачем да, это тебе надо, и Потом вспоминаешь, прошел 10 лет и добил, добился каких-то успехов, и не хочется на полпути этого просто бросать. Uh -huh. и, и только из-за этого я стараюсь ну, не думать об этом и идти вперед, только вперед и А Ай, как ты будешь разумеять, что ты уже чемпион света? Куда куда далее можно Чемпион света я среди, например, профессионалов я стал самым молодым uh -huh. чемпионом мира среди uh -huh. профессионалов. Это было все в 70 килограмм. Сейчас я хочу стать 77 чемпионом. И есть цель, например, в 77 стать. Потом хочется подняться выше. 86 категория, 91. Да, Нет предела. Надо всегда побеждать и быть лучшим, как были Мухаммад, Алей, Майк Тайсон. На них ты и ремячешь. Да. И это самое ей твой лозунг, да, как ты мне сказал, тренуйся для того, чтобы быть сильнейшим щодня. Да. Говорят, что у а, бейцов, малые травмы с коленями и локтями. Как у тебя с этим? Ты здоровый? Я скажу так, у меня прозвище профессор. Так. Я получаю меньше всех, слава богу, меньше всех травм угу. в ринге, потому что я дерусь очень умно. Я не, ну, не лезу в рубку, там, не пропускаю много ударов, я стараюсь все время видеть удар, уходить, защищаться. и за этого у меня вообще практически травм, ну, слава богу, нет. Давай поговорим про то, что последние полтора года ты живешь поза межами Украины, ты величезный патриот, но а сейчас тренируешься тренуешь, и живешь в Москве. Да. Чем там занимаешься, до чего там прагнешь? И почему именно там? С самого начала я был подписан с контракт, это версия W5, может слышали тоже и я за них выступал, за, за этот промоут, и с тренером мы решили переехать в Москву, за попробовать Руслан Крывушев, да, да, и решили там потренироваться попробовать, как получится. Там все-таки город большой, и связи, и возможности больше. Ты там много часу проводишь, ты там тренируешься постоянно, и часто заезжаешь до Полтавы. Тебя сюда тягнет? Да, меня сюда очень тянет, потому что я люблю очень этот город. В Москве всегда суета, много движений, мне это не нравится. Я там практически даже не гуляю, может, в выходной день, в воскресенье выйду там на Красном площадь. Сразу после каждого боя если у меня нету следующего боя, то я приезжаю в Полтаву и здесь просто отдыхаю. Подальше от Москвы. Ну, просто здесь очень спокойно, здесь родные, здесь друзья. Ну, здесь мне очень хорошо. И ты вболеваешь за улюбленную бело зеленую команду Ворску. Постоянно да, бачите тебя да, на наших матчах. Да, очень болею за них. Да, много знакомых, друзей, там, с которыми хорошо общаюсь вместе проводим время, когда я здесь, и они здесь. Наших бойцов украинских, как ты их бачишь уже, поревняючи с другими странами, чи они конкурентно Нам достаточно базы для того, чтобы быть классными бойцами. Украина по тайскому боксу и по кикбоксингу считается одной из самых лучших, сильных бойцов О, так, в мире. Так, так. Угу. Украинская школа как была самая лучшая, можно сказать, и такие есть, потому что они практически вообще во всем разнообразнее. Там есть, например, школа там, тайская, Таиланд, там они работают только ногами, коленями. А наша школа работает все, ноги, колени, руки, локти. Они выходят в ринг и показывают мастер-класс. Ты сам не рассказывал, что на шортах, когда ты бьешься, у тебя три флаги. Азербайджан, Россия, Украина. Почему так? Ну, Украина из-за того, что я здесь вырос, жил много, и сейчас практически живу, и родители здесь. Ну, я считаю, там, что должно быть на шортах Украина, потому что я здесь провел очень много времени. Россия. Пятнадцать лет, так? 15 лет. Да, пятнадцать лет уже Россия, потому что я переехал туда и люди, которые мне помогали, сказали, ну, надо хотя бы там отметить, что Россия тоже там, чтобы было. Вместе в каком ты развиваешься? Да, да, да. А Азербайджан, я родом из Азербайджана, и очень много людей мне помогают оттуда. Там очень сильная диаспора моя, которая все время поддерживает, помогает. И из-за этого Азербайджан надо было тоже по-любому, чтобы было. Звычайно. Ну круто, що тебе підтримують. Круто, що ти з себе віриш. Круто, що ти постійно перемагаєш. Нагадаю, нашим телеглядачам студії в нас був Алім професор надієв, розумний бієць, з яким цікаво поспілкуватися. Класно, що ти до нас приїжджаєш в Полтаву. Бажаю тобі побільше успіхів перемагати там, де ти захочеш, не лише на ринку, а й саме там, де ти ставиш собі цілі, і нехай це в тебе все виходить. Просиди, що приходив. Ось такі у нас чудові спортсмени. Пишаємося сьогодні. Крім того, Алімана Бієва запросили поділитися з полтавськими школярами своїми успіхами та мотивувати їх займатися спортом і впевнено іти до своєї мети. Про це дивіться у полтавських телевізійних новинах. Вам, друзі, дякую, що дивитеся! Бажаю знаходити більше часу для себе. Хтось розумний сказав: тобі сумно і нічого робити. Займайся спортом. Більше часу пробувайте на свіжому повітрі і з кожним днем. Цитую професор Новіго. Ставайте кращими. Сподіваємося, що наша спільна перемога вже десь дуже близько. Бувайте здорові, Україна єдина!